Приветствую на канале Натали Таро. Я благодарю вас за лайки, за комментарии под моим видео. Сегодня мы посмотрим такую тему. Какое счастье стучит в твою дверь? Расклад общий, проиграется не всем. Итак, поехали. Так, ну ты здесь в разочаровании, да? Возможно, у тебя закончились отношения какие-то не очень хорошие были, да? Очень много потерь, очень много переживаний. Ты в какой-то депрессии прям находилась. Но в твою жизнь приходит новое, да? Здесь кто-то будет тебе проявляться. Знаки внимания, какие-то подарки, неожиданные сюрпризы, да? Какие-то комплименты. Тут как будто ты оживать начнешь, да, как будто тебе будет что-то таинственное, да, в твою жизнь входит. Здесь ты очень долго ждала каких-то проявлений, да, молодой человек здесь очень такой активный, очень резвый, очень интеллектуальный, да, будет здесь проявляться, будет оказывать знаки внимания тебе как королеве. Возможно, он здесь тоже вышел из отношений, одинокий мужчина, и он идет, и он издалека, он, скорее всего, либо, может быть, он работает за рулем, ездит очень много. Здесь он будет к тебе проявляться с чувствами, с эмоциями, с предложениями. Здесь какие-то радостные события идут в твою жизнь. Здесь будет празднование, то есть ты здесь будешь королева. В любом случае, ты здесь королева, да. Тебе не нужно будет прятать свои чувства, закрываться в себе. Ты разрушишь все свои стереотипы, то есть ты почувствуешь себя реально, да, нужной, да, женщиной, у которой есть чувства, у которой есть эмоции, которую любят, о которой заботятся. То есть у тебя исполнится желание, да, в плане эмоций и чувств, и желаний, и любви, и желаний счастья, желания семьи, желания отношений. Вот такое счастье идет в твою жизнь. А я желаю тебе того же самого. Подписывайся, ставь лайк. Благодарю.